когда мы говорим кашель, да, через что обычно мы думаем, какие меридианы задействованы? Ну, вообще тут мы думаем легкие, да? Легкие, да, легкие. Пара всегда толстокишечник. Да. Да, толстокишечник. Вот, поэтому давайте посмотрим. Вот это вот Евгений. Здравствуйте, я Евгений. Да, вот это у него шея. Здесь находится зона легких. Да? Через какой меридиан? Какой проходит где легкие? Какой меридиан? Желудок. Желудок. Поэтому если мы будем ставить иглы в меридиан толстого кишечника, да, правильно, он будет балансировать меридиан желудка. Меридиан толстого кишечника будет балансировать меридиан почек. И толстый меридиан толстого кишечника будет балансировать сам себя, потому что болел человек. Да? Ну, болел, да, ему все вот здесь вот нужно прочистить, да? Да. Вот, значит, мы выбираем толстый кишечник. И я всегда выбираю меридиан легких, просто чтобы сбалансировать, да? Поэтому будем вставлять иглы билатерально, да, в легких тыльных. Да? Вот. А можно мне орудие голубого цвета? Карандаш. Спасибо большое. Вот сейчас мы посмотрим, где будут болезненные точки на меридиане толстого кишечника, да? Здесь есть? Есть. Да. Вот они поехали, верхние, да, верхние легкие, сразу будут чувствительны. Здесь есть? Да. Здесь есть? Нет. А здесь? Есть. Да. Здесь есть? Нет. И дальше не будет, потому что легкие закончились. Представляете, какой организм умный, вообще потрясающий. Да, ну давайте вот. А вот здесь есть что-нибудь? Здесь, да? Ой, пардон. И нам нужны будут ваши ноги. На всякий случай. Да? Может, и не понадобится, но я всегда прошу поднять джинсы на всякий случай. Да? Так. Да, и не должно быть, потому что здесь как бы ничего нет. Да? Здесь? Да? Чуть-чуть. Ну, есть, да? Тут. Более нажать. Ну да. А насморк есть не дальше? Было, но сейчас. Сейчас уже, да? То есть здесь должно быть нормально. Так, чувствительно еще не. Ну, хорошо. Так, а вот здесь вот? Ничего, да? А Зусан, давайте посмотрим вниз. Нет, не Зусан, а вот тут. Вот у нас. Внизу. Так, здесь есть что-нибудь? Вот тут, да? Ножка у вас на стульчик, да, пожалуйста, да. Здесь есть, да? Да. Здесь? Почти нету. Здесь? И, да, вот верхние легкие, видите, задействованы. Бронхи, где бронхи? Да, верхняя часть легких. Представляете, насколько все логично. Поэтому, когда мы занимаемся методом баланса, мы осознаем личную ответственность, я знаю, что я делаю. Я лечу не просто точку, которая где-то была указана, и так называется, а я лечу, потому что я знаю, что я лечу верхние бронхи, и я знаю, что я стимулирую меридиан желудка, потому что он, слабый, я взяла пульс, а во-вторых, желудок будет лечить сам себя, да, по системе 6. Правильно, да? Давайте посмотрим еще другую ногу. А вот дверь ставьте сюда, вам удобно будет так сидеть? Да? Так, вот здесь есть? Вот здесь, да? Здесь? Да. А вот здесь? Здесь почти нет. Вот я знала, что не будет, это я для вас демонстрирую. Да, вот теперь посмотрите, две точки совпадают. Да, а 3 точки. Чувствуете, да? Ой, пардон. Хорошо. Чувствуете? Да.
спасибо за ваше терпение. И везде есть. А он не чувствуете? О, не очень Да, хорошо. пардон. Так, и давайте вот так вот было чувствительное. Не, держите ручку, нет, не надо делать. Отсчет пошел. Пожалуйста, скажите, как пошел? Это что? Я вот хотел начала. И В целом легче стало. в целом легче, да, энергия пошла, да? Спасибо большое.